Через ремонт теплотраси на перетині вулиць Базарної та Пушкінської затори починаються на Французькому бульварі, Краснова, Люздорській дорозі, Середньофонтанській, на Великій та Малій Арнаутській. Прекрасно. Кондиционер только что поставили. Как давно вы в пробках? За полтора. Пробки это жизнь, это сумасшедшие. Откуда вы едете и куда? Ну, С вот. Черемушек. Мы объезжаем весь город, пытаемся как-то доехать. Это ужас. Спасаюсь песнями и танцами. Пора ехать. Олег, еще раз. Только очень осторожно здесь под край, сразу закрываем, я скажу. Два участка по улице Базарной между Ришельевской и до Пушкинской заменили в 2016 году. От Осипова до Мразливской в 2017 году. Сейчас мы эти участки соединяем до Туркмении. Скажите, сколько это продлится все? Понедельник уже будет транспорт здесь двигаться. Ну, Пушкинскую мы откроем в понедельник сюда. А работу планируем закончить нашу часть работы, поскольку там возникла и другая еще работа. Нашу часть работы по перекладке теплотрассы мы закончим к началу июня, в первых числах. Валентин Блях, Андрій Козюра. Факти.